Siberia. What do you know about this region? What do you imagine when you hear it? Siberia. Eternal frost, silent people wearing far clothes, bears walking along the street. What if I say these stereotypes have nothing in common with our region? Siberia is multinational region with a lot of big cities and diverse nature. Siberia is my motherland. My native city Bratsk is here on the Angara River. The modern city was founded in 1955, but the first settlement operated here in 1641. It's a small fortress founded by Russian-Kazakh pioneers. But the history of this territory is not so ordinary as it seems to be. Here, near the village of Dubnina, in 1937, the scientists found an ancient settlement and rock carving left by ancient people living about 4,000-6,000 years ago. Unfortunately, now these drawings are under the water. In the other direction from the city, 100 kilometers away, near the village of Tangay, there was another settlement of ancient people. These are the piece of ancient keramic. They're also 4,000-6,000 years old. You can see them when the Bratsk Sea is shallow. Now Bratsk is one of the largest industrial centers in the region. There are two city-forming enterprises here. These industrial gigants are Bratsk Aluminum Plant and Bratsk Timber Complex. The birthday of the Bratsk Timber Complex is on the 31st of December 1965. Our complex produces 35% of all Russian cellulose, which is used for paper production. Bratsk Aluminum Plant was founded in 1966. It is the largest aluminum plant in Russia and one of the most powerful ones in the world. It produces 30% of all aluminum produced in Russia. The Bratsk Sea is the second largest man-made reservoir on the Earth. It is a result of the construction of our Bratsk hydroelectric power station, one of the most powerful stations in the world. We can't but admire its magnificent power. It has become a kind of tradition to visit it at an important family or city occasion. Sometimes you can see a very interesting event here. The sluices are opened and the streams of water fall from the height of 125 meters. It's really worth seeing. The nature of our region is diverse and very beautiful. Despite the fact that Bratsk is located in several climatic conditions, there are all seasons of the year. Here in summer can be very hot, up to 40 degrees centigrade. The Angara River and the Bratsk Sea get so warm that you can swim in them. The ice waterfalls. There are 3,000 waterfalls 50 meters high. Look here, what a beautiful place it is. Just snow, rocks, forest, and frozen waterfalls. Such a miracle of nature is only possible at low temperatures like now. The small streams flowing down rocky slopes turn into such a wonderful ice party. The cultural life of Bratsk has always been very interesting and various. There are a lot of gifted people in our city. I decided to talk about cultural life and art of Bratsk with one of them, the director and actor of the theater studio Новолуние, Никита Грищенко. Здравствуйте, Никита. Здравствуй, Влад.
Как вы стали актером и режиссером? Однажды я пришел в театральную студию, когда учился в педагогическом колледже. И там меня увидели артисты театра кукол. И потом пригласили на прослушивание. А затем я учился в театральном институте, получил образование и стал актером и режиссером. Вы как руководитель театральной студии. Как вы считаете, много ли талантливых людей в Братске? Я считаю, что во всем мире очень много талантливых людей. Следовательно, в городе Братске очень много талантливых людей. Как вы считаете, влияет ли культурная среда города на настроение его жителей и гостей? Я считаю, что очень сильно влияет, потому что наша культурная среда очень интересная, необычная, и у нас очень много мест культурных, начиная от малых театров, заканчивая большими театрами. У нас есть разные арт-пространства, и это очень важно для маленького города. То есть мы очень продвинутый культурный город. Спасибо большое за ваш ответ. Всегда пожалуйста. Bratsk is proud of its athletes. They are the winners of different world competitions, championships and Olympic games. You may know their names. They are Alexander Zubkov, Ирина Долгова, Федор Кудряшов and Александр Касьянов. I managed to talk to Alexander Kasyanov, a Russian bobsledder, World Cup winner and World Championships medalist, who is currently at a training camp in Sochi. Здравствуйте, Александр. Спасибо, что согласились дать интервью. Привет, Влад. Спасибо, что предложил пообщаться и рассказать немного о себе. Расскажите, как и во сколько лет вы пришли в спорт? В возрасте 10 лет, как и многие ребята нашего славного города Братска, я побывал на санной трассе и решил попробовать себя в этом виде спорта. Начинать заниматься, как и любым новым делом, было непросто. Были проблемы разного плана, но дальше больше. Начались выезды в другие города, начались первые победы, поражения. Следующим этапом было то, что я попал в сборную команду страны. Начались зарубежные выезды, подготовки к крупным соревнованиям, чемпионатам мира, Европы, Олимпийским играм. А почему именно бобслей? В санном спорте я выступал в одиночной дисциплине, но однажды мы пересеклись вместе на сборе с ребятами из бобслея, а это командный вид спорта. Мне это понравилось, и я решил попробовать свои силы, уже выступая с командой. Это немного другая атмосфера. Это ответственность за себя, за ребят, которые с тобой в экипаже. То, что вы из небольшого сибирского города, как-то влияло на спортивную карьеру? Может, вызывало трудности? Сам я, как и ты, из небольшого городка города Братска. Санный спорт и бобслей очень сильно развит в нашем городе. Примером тому является то, что более, наверное, 50% состава сборных команд – представители нашего города. Siberia is rich not only in natural resources. Siberians are kind and generous people. And they are the main wealth of Siberia. There is a project named The Net that has been operating in Brest for several years. It unites creative people and lets people with mental disabilities have work at life for full life. Now we will talk to the project manager, Ольга Амосова. Ольга, вы ведь не родились в Братске, а приехали сюда несколько лет назад. Что вы думаете о Сибири и ее людях? Сибирь для меня очень теплый регион, ну не в прямом смысле теплый, а очень, конечно же, тут холодно зимой, да, а очень душевный, очень много здесь творческих и отзывчивых людей и очень сильных духом. Для меня это особенный регион, я его полюбила и пока даже не собираюсь отсюда уезжать. Ольга, как вам удалось объединить вокруг проекта столько добрых и отзывчивых людей? Ну, так как я уже сказала, что Сибирь – это теплый регион, да, то и людей здесь, и добрых, и отзывчивых, оказалось очень-очень много. И эти добрые и отзывчивые люди, они очень откликаются на социальные проекты. То есть сибиряки готовы делать добрые дела, готовы участвовать в разных социальных проектах и готовы на это откликаться. То есть
сейчас даже один из самых главных факторов, что я не хочу отсюда уезжать, это то, что у меня очень большая и классная команда. Почему вы считаете, что равные возможности для разных людей – это важно? Ну, потому что я считаю, что общество нормальное тогда, когда разные люди в этом обществе имеют равные возможности. То есть для меня важно, чтобы все люди были включены в деятельность общества, чтобы и у здорового человека была возможность работать, у человека с инвалидностью тоже была возможность работать. Так мы раскрываем наши сердца и делаем этот мир добрее. I love my Siberian city for its comfort, for its cultural background, unique nature and kind people. Welcome to us in Bratsk and see for yourself.